Ну вот, вышел я на портал, на перекрытие, чтобы потом не прыгать, не доставать туда далеко. Вывел еще два ряда, можно было третий. Ну, у меня здесь будет своеобразная, хочу сделать по-людски полку деревянную. Я не знаю, на какой высоте она будет начинаться, капители вот эти вот. Поэтому вот немножко мучаюсь. Ну, смысл в чем? Уже на два ряда мне легче будет. Как установить правильно перекрытие? Вот, девчонки, если вы так сделаете, всех печников за пояс засунете. Уголок сотня. Он выше кирпича. И поэтому вот это ребро всегда мешает. Ну, не хочу вот это пилять, вот это легче всего. Так отпилил уголочек, и тогда можно хоть туда его подавай, хоть сюда, перевязку потом делай, можно. Низ у нас прокрашен обязательно черной красочкой. Но для того, чтобы его не было видно, сейчас покажу, что нужно делать. Когда мы накладываем раствор и потом его прибиваем по уровню, он может уйти то туда и вечно снимаешь, опять раствор перекладываешь, чтобы этого не было. Вот у меня швы идут троечка полностью. Электрод тоже троечка. И вот он, отметки уже заранее есть, где должен быть этот уголок. Сейчас я быстренько это дело сделаю. Сейчас покажу. Вот берем этот, ну, немножко сантиметра на 2 вглубь его вот так вот ставим и как бы утапливаем. Вот, по черточку. Он немножко уже, вот если вот, например, сотня, то это 90. Вот, и утапливаем. И вот ставим по нашим полосочкам. Вот так вот. Вот эти запылилы у нас ровно с вот этим кирпичом. Можно 5 миллиметров зазорчика дать, чтобы он не мешал. И мало ли. Хотя, девчонки, что вам могут сказать? Он его поведет, там покрутит. Не поведет и не покрутит. Здесь постоянно идет обдув холодного воздуха. Постоянно. То есть пламя есть. Он прогревается, бесспорно. Но для того, чтобы его повело, ему надо дать, ну я не знаю, какую температуру. Вот до красна надо нагреть, чтобы его повело. Это не знаю, сколько, 1000 градусов надо дать. Откуда у нас тут возьмется? Я же у себя сделал. Видели мой домашний портал? У меня портал. Я с дубовых реечек вырезал такую формочку интересную. Специально, но это лет 20 назад было, отдать на чугунный завод. Я хотел, чтобы в этой форме отлили мне чугунину, чтобы оно, все портал у меня чугунный такой был с клепами. Ну, но предложил его. Думаю, ну попробуй. Оно, как правило, все временное, вечное. Смотрю, оно прекрасно все работает. То есть ни разу она не нагрелась, ни разу не подгорела. Не переживайте. Вот прибиваем. Прибиваем. Вот этот уровень у меня самое то. Лет 15 уже со мной ездит. Неубиваемый. Израиль. Есть наша подделочка. Даже не помню, как она называется, один раз слышал. Более дешевая. Если этот, например, 1500, то тот подделка, я не знаю, рублей 700, наверное. Ну, вот какие надо брать. Вот им как-то тянул дом, 2 этажа. Только им отвес в руки не брал. Но с разницей где-то там может быть 2 миллиметра, там не узнаешь. Вот именно вот этим уровнем. Ну, четко. На всякий случай придолбим. Нечетко. Покатаем. Покатаем. Достаточно. Так, все совпадает. Что ж дальше, да? А вот дальше, чтобы у нас все получилось, где он есть, режем кирпич вот таким вот образом. Видите как?
То есть вот эта часть срезается на высоту вот этого уголка. Можно 2 миллиметра больше. Ну, если сильно много, тоже раствор, когда накладываем, этот кирпич плавает по нем. Лучше вот, например, здесь толщина сколько? 0,6, наверное. Значит 6, ну добавляем еще 3 миллиметра. В общем 8 миллиметров, 8 миллиметров вот здесь, около сантиметра. Вот так зарезали. Причем вот эта кромочка должна совпадать вот с вот этой кромкой. И вот когда вы раствор потом здесь покладете, я не буду это все снимать, долго оно грузится потом. И вот таким вот образом хоть сюда напускаете, вот в перекрытие, хоть отсюда ведете. Здесь же раствор поставили, и он у вас получается ровненько снизу. То есть отсюда никто никогда уголка этого не увидит. Даже если вот присел кресло посмотреть, мы видим кирпич и ровную вот эту. То есть нет у нас вот этого кантика. Понятно, да, вот это дело? Так что вот так вот делайте и не переживайте. Самое легкое перекрытие. А вот чтобы его уже приукрасить, чтобы это не просто был там ровный квадрат какой-то. Это в конце я потом когда покажу. Я вот здесь делаю все-таки. Вот эти плиты у нас есть шамотные. Вот эти Ша-94. Вот с них хорошо. К примеру, 2 ряда я проведу. И сделаю как бы вставочка, вот это клин. И не важно то, что у нас, например, здесь обрез. Вот этот клин придает вот эту красоту, вот эту мощь. Как будто бы вот оно так и должно быть. Когда правда просто, если без арки и просто мы пускаем вот этот ряд, ну как-то оно, да, оно как-то профессионалу глаз режет, ну типа оно как бы висит. А вот когда с вот этим клином, вот этот угол не обращается внимания, вот как правило. Ну потом посмотрим.